Всем привет, друзья! Вы на канале Мариам 123, и сегодня я буду играть в Brookhaven. Так, заходим в Roblox. Итак, вот, и мы уже зашли в Roblox. Теперь выбираем Brookhaven. Так, вот же оно, Brookhaven. Заходим, и сейчас будет грузиться. Сейчас будет грузиться. Так, что так долго грузится? Вот уже загрузилось, и сейчас мы будем играть в Brookhaven. Вот мой скин, но он будет олененок. Вот, поэтому после олененка я хочу другой какой-нибудь скин, поэтому вот пока что я такая, как там, серая. И я хочу сменить вот такой вот образ. А еще я хочу сменить улыбочку. А то эта улыбка какая-то не очень. Хотелось бы счастливую улыбку, счастливое лицо. Вот так вот правильнее. А теперь сейчас, вот же оно. Так, кто видит, пишите в комментариях. И ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вот такой вот у меня образ. Вот, ребята, я тут. Я с очками. Угу. Так, фонтанчик. Ага. Кстати, кто-то попадает вот это там внизу, где стекло. А это лысая девочка. Давайте зайдем в метро. Мы поедем на какую-то станцию. Это центр города. Станция, центр города. Вот заходим в метро и сидим. Так, ого, смотрите, какая тьма. Это вообще, это ужас. Это страшненько. Так, ага. А почему это аномалия? Почему центр города? Тут что, две станции центр города? Или мы просто как будто бы ехали, но не ехали? Что-то непонятно. Пойдемте в мотель. Я для этого возьму розовый велосипед. Вот. Так. Идем в мотель. Так. Вот он с бассейном. Это очень круто. Так, давайте себе построим вот такой вот отель. Так, это будет пусть первый. Вот, пожалуйста, подождите. Вот, смотрите, какой у нас отель. Я закрою на всякий случай дверь, чтобы никто чужой не зашел. Потому что я построила вот эту вот комнату, гостиную. Так, проверим, тут две кровати, ноутбук есть. У меня почему-то второй ноутбук взялся. Это очень круто. Так, давайте зайдем в ванную. Проверим, что там. О, по-моему, ручки. Вот, смотрите, какая. Крутая, да? И в ванну. Угу. Так. Это отель называется мотель. Угу, теперь покупаем себе душ. О, тут всякие пузырьки. Угу. Так, это штучки нельзя сидеть. О, вот туалет. Смотрите, ребята, я прям на туалете сижу. Так, давайте... Давайте поспим. Так, тут не... вот это. Так, давайте поспим. Ребята, что-то мне как-то не очень хочется спать, поэтому лучше... что-то мне не спится. Хочу посмотреть сериальчики. Вот он телевизор. Сейчас мы включим. Хоп. Все, Brookhaven TV. Так, и теперь мы смотрим про каких-то... О, тут
стоматология какая-то. Но это нам не надо. У нас зубы все в порядке. Да, ребята? Особенно у меня. Так, вот. Ага. У меня вообще зубов не видно. Так. Выключим. Что-то уже сериальчиков неохота смотреть. Тут одни рекламы, не сериальчики. Так, давайте... О, тут мы денежки нашли. Это в мотеле есть деньги, они нам дали. Спасибо, мотель. Или спасибо, создатель мотеля. Это очень круто. Или я такое построила с деньгами. Все нормально. Так, выходим. Ага. Так, о, это что за тоже? Это чужой тоже. Но это всемирный. Так, это закрыто. У вас нет прав сделать это. Ну да. Так, давайте спрыгнем-ка. Вот так вот. Опа! Ну, ничего интересного. Просто прыгнули. Прыг! Ой. Давайте поплаваем в бассейне. Тут нельзя построить. А там можно? Да блин, уже собственный дом у меня есть. Давайте в бассейн. Вот, это круто. Я так забавно плаваю. Так. А как я плаваю, если у меня с собой ноутбук и деньги? Они не промочились? Они не промокли? Интересно, давайте посидим на диване с подушками. Так, вот я тут уже сижу и... А пойдемте пойдемте на вот это вот здание. Это что такое? Так, это что такое? Это дом самоцветных джунглей? Ничего не интересно. Ничего интересного. Ага. Так, теперь мы выбираем этот самый розовый велосипед и на оригинальный бассейн. Так, давайте зайдем в секретную комнату. Я знаю, где тут секретная комната, но я в ней никогда не была. Ребята, смотрите, реально секретная комната есть. Я такое пробовала, но у меня не получалось. А сейчас, ребята, смотрите, куда я попала. Это теперь не секретная комната, все об этом знают. Так, я вам показываю секретную комнату. Вот тут делать нечего, и туда заходишь, и ты можешь оказаться в любом месте, в банке, в кофе. Так, сейчас я буду бросать деньги. Пау, пау, пау. Вот, и теперь мы выходим. Тут гараж. Так, интересно, куда мы попадем? Вы можете оказаться в кофе или банке. О, я в кофейне оказалась. Так, возьму тут милкшейк. Нету милкшейка? О, вот милкшейк. Клубничный, самый вкусный. А еще бы был орео-шейк, это вообще. Наверное, нету орео-шейка, поэтому милкшейк очень вкусный. Посижу, попью. Ням-ням-ням-ням-ням. Очень вкусно. Так, давайте... Так, давайте... давайте сюда зайдем. В библиотеку. Так, тут нет секретной комнаты. И тут тоже, наверное, нету. О, книжка есть. Давайте почитаем. На-на-на-на-на-на. Ага, прочитали. Все. Буду пить милкшейк свой. Так, ага. Вот. Как вкусно. Это самый вкуснейший милкшейк, что я пробовала
В Брукхевене. Угу. Так, давайте возьмем тот самый розовый велосипед и поедем куда-то туда. О, черный ястреб, это что, сообщество? Это сообщество, наверное, он тут умер. Но мы не знаем, что тут. Так. Угу. Так. Я построила, и ничего не изменилось. Странно. Угу. Так. Давайте зайдем сюда. Так, а это что такое? Это что такое? Ребята, смотрите, мне только голова вглядывает с волосами. Так, ну тут ничего интересного. Ничего не интересно. Так, давайте. О, это машина такая. Я даже ее не выбирала, ребята. Так, давайте. Она что-то как-то мне не совсем нравится, поэтому я хочу розовый велосипед. Но, кстати, она мне не нравится. Она такая гоночная, а я, смотрите, какая. Ну, я же не гоночная. Так, ну давайте, все. Ага. И теперь, быстрый чат, но я ничего не написала. Что тут мне писать? Будем гулять. Джексон? Мелоди Доктор Джексон. Как будто Майкл Джексон. Кстати, есть же такой аниматроник Аювоки. И вот, Аювоки похожа на Майкла Джексона. Ну, если что, в Ютубе посмотрите. О, смотрите, лагерь какой. Давайте зажжем костер. О, смотрите. Я могу тут милкшейк пить и раскидываться деньгами. Но я не хочу раскидываться деньгами, поэтому буду пить. Угу. Так, может, я что-нибудь найду. Так, книгу уберем. А теперь что-то другое возьмем. Ага. Я возьму яблоки и бананы. Ну, яблоко и банан возьму. Так, где же яблоко? Вот гитара. Но я хочу найти яблоко. Яблоко красненькое. Красное самое сладкое и самое вкусное. Ну, желтое тоже и зеленое. Так, но зеленое может быть кислым. Да, это черлидер. Не по теме. Рядом с костром черлидировать. Ага. Так, где-то яблочко. Тут пицца есть. Но она не открывается, жаль. О, вот яблоко. Красное. И теперь бананчик. Ага. Банана. И теперь бутерброд. Видео подошло к концу. Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока, жду вас в следующих сериях.